Всем привет! На улице уже темнеет, скоро 5 часов. И вышла посмотреть, вообще вышла стирку повешать. Там у меня стирка под навесом, я уже как-то показывала. Вышла посмотреть, что и как на улице, потому что муж сказал, сейчас вам покажу, огромную кучу насобирались за лето. Летом не могли спалить, потому что овощи рядом росли, корнеплоды, а сейчас как раз решил спалить. Так, сейчас вам покажу. Много, можно загореть. Загорец, привет. Кучка, не видно ничего, но будет огонь гореть. Будет шикардос еще. Такая куча, ничего не видно, ну в общем. Деда зато со светоотражателями видно. Дед, привет. Я не слышала, как ты пришел. Да хватит, оно потом... Мы потом на третий день, да. Вот, не представляешь, какая она вообще. Ну, а нам и не надо за раз подойти к ней. Как я понимаю, да? Надо уже в доме топить, а то как-то там... Ты мне еще... Папа, ну светани фонариком на размер кучи и на размер дополнительной кучи. Зажигать? Нет еще. Давай вместе. Ева, снизу. С углов каждого. Давай вместе. По кругу. Да? Матвей, мы еще не зажигаем. Когда Чуть-чуть спокойствие. Спокойствие. В общем, сегодня будет костер, большой костер. Правильно делаешь, в твоем возрасте надо бояться. моем. И в твоем. Еще ветер, Матвей, ты там сейчас будешь, наверное, долго это все делать. Зажигать? Ну, а что, смотреть? От взгляда не зажигается. Ближе надо к костру. Можно мне подуть? Зажечь и задуть. Зачем? На. Просто спичку раздуть и потушить. Ой. Сейчас запалю краю. А, точно, не с головой. Так? Там, надо так около Надо руки держать. ближе к бумажке. И не с головой, да. О, это ты. Ветер, потому что, сынок, отходи уже. Я тоже хочу. Матвей. Ева, отходите чуть-чуть. Хорошо сухое. Но оно сразу пишется. Я выкину. Ой, А можно выкинуть? кого, спичку? Можно. Молодец. Отходи. Жопе холодно будет. Ой. Или супер. А? Жарко или супер жарко. Папа, держи, пока стоишь. Что там такое, а? Это костер. Не бойся. Ничего не боится. Он уже разгорается. Смотри! Дева! Наши огни соединились. У меня все летит. Сухое. Дым от мокрого. Когда мокрое, тогда много дыма.
Ого, мой огонь горит, кабеля. А! Ты представь, если цепь было. Та зараз же спалили, та й все. Ага. Ого. Это штука ко мне. Тепло? Я иди сюда, тут лучше. А что ты боишься? У нас такого костра еще не было, по-моему. Та были у нас большие костры. Папа, отходи с вами аккуратно. Ваня, ты боишься? Большой, Матвей. Не будет лапшой. Ого. Ого. Мама, посмотри. Ага. Нет, ты Нет, что? конечно, ты шо? Ты к этому костру подойдешь близко, да? Дыма почти нет. Просто сухое. Дым дает влажное. Мокрое, влажное. Не высохшее. Думаю, тоже. Конечно. Не сегодня, так завтра точно тушится. Зачем? Папа, наверное, даже не сегодня будет подкидывать, да? Это что? Если отсюда уже взять, это еще. Да. Да, Ваня? Тепло тебе? Да не холодно, наверное, точно. Так что сегодня хороший день для костра, точно. А там что, металл? Дерево. Какой металл? Дерево, сухая листва, трава сухая. Металл горится еще при более высоких температурах. А это да, человек вообще самый большой. Я не Так. полила его. Металлы на солнце горят, Матвей. А почему только на солнце? Высокие температуры, Матвей. Чтобы металл загорелся, надо очень большие температуры. Вот это даже не та температура, при которой металл горит. Одно дело он плавится, а другое дело он еще и горит. Ты представь, чтобы расплавить надо вот такая температура, а чтобы загорелся еще больше. У деда пойди спроси, дед металл плавил. Какие температуры нужны? Ну что, можно это пить. Только вила надо взять. Вила надо взять. Ты уже корягу бросил. А тепло, однако. Угу. И при морозе бы не замерз. Угу. Поэтому люди всегда костеры разводили, чтобы греться. Воздушная. Ну, петрушку. Мама, я хочу высыпную. Вот это Матвей, ветер ее унесет, твою бумажку. Ты видишь, папа подойти не может. сейчас потушит. Не потушит. Там жара достаточно.
Ну, что-то было, да. Да не такой вверху. О-о-о. А то Сонечка моя маленькая. Моя маленькая сонечка. Да, ты не ждал такого зрелища? Мгм. Такие палки спали. Да. Не надо, они мне весной пригодятся. Это мы сейчас В общем, за один раз решили все спалить. Сейчас будет пламя, сама пламя.